И перед мальчиком открылась волшебная книга странствий. Вот это да! Невероятно! Вот бы мама это видела.
Вау! Ну все, решено. Забирай книгу, отдавай звезду. Разве ты не об этом мечтал? Ну, это все-таки не совсем моя мечта. Мечта. Что за слово такое? Мечта. Правильно. Не спеши, подумай. Я увлекаюсь ботаникой. Ну, это разные насекомые, бабочки. Нет ничего проще. Волшебные очки Рыжего Ника. Смотри.